Вітаємо виробництво зномостійких дверей та сейфів компанії «Моноліт». Сьогодні у нас будуть іспитання. Іспитання – наша фірмена захисту проти зрізання болгаркою. Іспользувати ми будемо круги обрізні найбільших, найбільших производителів. Це буде у нас «Больш», це буде у нас «Девольт» в різних толщинах. Це у нас будуть круги «Вюр». Це відрізні круги, які ми використовуємо, вони навіть в заводській упаковці по 5 кругів. И попробуем даже специальным кругом для вырезания бетона и металла. То есть попробуем вырезать эту защиту. Попробуем. Инструмент, которым будет испытываться, это болгарка с большим кругом. Диаметр круга 230 мм, мощность более 2 кВт. Это у нас был Юр, единственное, что ты не показал. Ну давай следующий. Следующий круг это другой. Один день, один Да, есть. Понятно. следующий Bosch, где 2 мм. Следующий Bosch 3 миллиметра. Следующая Девольт 3 мм. Следующий вюрт 2 мм. Как мы видим, никакого результата здесь мы не добились хотя использовали круги самых лучших мировых производителей. Поэтому в остатке мы имеем огромную кучу пыли, и круги отличались разве что по запаху. Все они стирались за одинаковое количество времени. Претендент на победу у нас остался один, это круг по железобетону Bosch Универсал. И болгарка на 2, больше чем 2 кВт мощности. Попробуем прорезать нашу фирменную защиту. Круг для комбинированных материалов Bosch Universal. Поехали. Как мы видим, защита от срезания болгарка защищает даже от кругов комбинированных по железобетону. То есть круг абсолютно мы ну, около пяти минут порезали, никакому результату не прибыл.